ребенок, это понятно, ясное Да. дело. Нет, холодная она все лето. Я, если купаюсь, то в сентябре. А даже в июле очень холодно в Ну, отеле. просто здесь есть некоторые места, где теплее вода. Может быть, Пара здесь нет, тоже. ну, совершенно нет. Ну, здесь мы не были. Не мелочь, не мелочь. Спасибо. А еще чем ближе к Испании, тем еще теплее. Может, в Италии еще теплее. Тоже увлекаетесь, да, самолетом? Ага, здесь еще как. В школе учитесь еще? Нет? Я? Да. Ему будет 13 Да. 15? с Угу. июня. Ну, Через 2 недели. Лаура Ариш? Нет? Ну как сказать, я раньше... Он Перевели, да? Нет, не то, что перевели, он в этом весь год это учился. А, в Киеве? Да. А сейчас на лето приехала там. Да, мы здесь как приехали с мужем. А, понятно. Болеет. А что здесь не понравилось школа? Ему больше нравится книга, чем мама болеет. Он хорошо учился, его даже на доску там Там не опасно учиться? Ну, конечно, опасно. Ну, давайте учиться отсюда или нельзя? Можно, но мама. А, мама. Ну, мама-то может быть. Мама тоже хочет. Есть португальская, и теперь вот сейчас заканчивает школу. О, ну этот быстрее летит, если Это приватный. он лев, и никому не сюда, в Португалию, уже добраться сюда. Невестка приехала на своей машине. В Украину. И мы ее мама с нами ехала, потом мы ехали на машине. Я за рулем. Мы долетели. Ну, границ нет, открыто. Тогда Ну, все ночью выезжали, да? ночевали, а мы так вот. Женя с нами ехал. А когда вот предупреждали, Да. что будет, Не верили. да не Не понятно, никто верили. не. Я даже, знаете, ну да, там что-то, ну что. Зеленский такое? выступал, говорит, вы что, у нас танки, что ли, У по-моему, нас- там ездят, что Ну, вы у нас же там мы будем будете шашлыки. делать, А мы не верили. Вот даже не уже Америка. да? Ну, сейчас не укладывается. А тогда вообще просто, да. Или там человечки, я еще тогда заболела ковидом, не могла быть с мужем, а была дома, и слышу, Вы прям слышите, что сами? слышу, издом, слышу. И что люди делают в первые дни? Шок. Никуда не спускались? Думали, А, в метро, нет. может быть. Ну, Ну да. Ну Ну, могло вот так видно. быть, если бы они не зарубили. Хоть как-то остановить. Все равно там мне вот лишь бы людей сохранить. Мне все равно чья это земля, но люди не людей. Это шизофрения Да. у всего государства. Нет, И сколько процентов его поддерживают? Это же в голове не укладывается. Это же дьявол Зеленского? какой-то. Не Зеленского, а Путина. ну Путина, да. Дьявол во Там плоти. пропаганда идет, и люди верят в то, что мы еще переехали в Дубай, прожили 10 в Дубае, переехали в Дубай. После Персидского залива, из которого Сейчас будет громко.
очень далеко для моего телефона. Ура, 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 ура. Что такое? Кадр будет хороший, потому что он не поворачивает туда, он следующий. Вот. Идеально. Нет, типа выше Лиссабона чуть-чуть. А мы здесь живем. Вон, туда. Вот ту и я сфоткаю, потому что Да, это единственное здесь. Классно. Ну а как ты увидишь, там же у них это Ну, у стекло? них окно поднимается. Ну, поднимается, да. Если ничего заметят, они же, наверное, сейчас очень сильно сконцентрировались на... Сейчас, да, чтобы сделать батарею. О, Butter. плохо. Ну да. Это 321, да? Ну, сейчас посмотрим. Ну, сейчас, подожди, они еще только останавливаются. Может, чуть-чуть попозже помашут. Помашь? О, Люфтганза. Помаши. Pilot. Pilot, помаши. Помаши. Блин. Это что, а 320 что ли? Он маленький. Да не, он нормального размера, чего? Ну, по-моему. Камера, фокусись. Фокусиська. Я думаю, я не знаю.
Что ты не знаешь? Я не знаю. Я не знаю, что я не знаю. Я просто знаю, что я не знаю. Я фоткать только буду. Угу. Как эти мухи задолбали просто. Что ты за мной повторяешь? У меня еще просто раны, и поэтому они на мою рану сажаются. Это полный фото. Снимаю. Почему есть столько мух? Не знаю. А, сел, класс. И этот сразу же за ним. Я закончил запись, и теперь будем махать. О, птичка. Давай, лучше. Он не хочет окно открывать. Ну, все, может, даже не видит. Какой он плохой, блин.